молись и кайся, плачь и пой. Сегодня в небесах закатных столкнулся взгляд мой со звездой, сиявшей ярче всех стократно. Ее волшебные лучи глаза слепили, жгли мне душу. Средь звезд послышали шаги, безмолвие ночи нарушив. И он явился в темноте, и он спустился в облаках, сияя пламенем нетленным, объял меня безмолвный страх. Я пал смиренно на колени. Он подошел, взглянул в глаза, рукой коснулся невесомо и, воспарив на облаках, растаял в небесах бездонных, как будто не было того. Прошли года, но так бывает, когда вдруг совершаю зло, я взгляд тот ясный вспоминаю. Он на иконах есть в церквях, он в небесах сияет солнцем, он есть у всех у нас в сердцах, он нашей совести зовется. Пойми меня, пойми меня, одним случайным взглядом коснись души, зажги сердечный жар, что на устах, что в мыслях бродит рядом, то лишь глаза сумеют передать. Взгляни, прошу, так честно и наивно в углу у рта улыбку задая. Дрожат слова, почти сорвавшись выдох, все тайны сокровенные храня. Но что хранить, ведь все двоим нам ясно, а миру знать всего и не дано. Но в сердце мне грустно и прекрасно от взгляда молчаливого того. Спасибо большое. Я прошу прощения, я не просто...